Один мельник, умирая, не оставил своим 3 сыновьям никакого другого наследства, кроме мельницы, осла и кота. С разделом недолго возились и обошлись без чьей-либо помощи. Старший брат взял себе мельницу, второй – осла, а младшему дали кота. Он долго горевал, что досталось ему такое небольшое наследство. Братья, думал он, договорившись между собой, могут честно зарабатывать себе кусок хлеба, а мне, несчастному, придется умирать с голоду.